Среди задумчивых лесов, среди мерцающих снегов, среди деревьев дом стоит. В его окошках свет горит. Волшебник добрый в нем живет. И просим мы под Новый год, чтоб он подарки нам принес. Кто это, знаешь? Конечно, Дедушка Мороз. Заглянем в окошко. О, а вот и гости прибыли. Кого я вижу? Здравствуй, Танечка. Добро пожаловать, красавица моя. Наконец-то я тебя дождался. Знал, что в гости придешь. Ничуть не сомневался. Танечка, а знаешь ли ты, какой нынче праздник? Конечно, Новый год! Самый веселый и волшебный праздник в году. И только с тобой я его проведу.